Кто такой сосед, который стучит по батареям? Это, блядь, древняя форма общения. Прям как азбука Морзе, только из ада. Ты можешь хоть в носу ковыряться. Он все равно найдет, за что ёбнуть кулаком по трубе. Бух-бух-бух! У него, походу, радар встроен. Только ты включил сериал, только начал хихикать. Бум-бум-бум, как будто зовет сатану через отопление. А ты ему что сделаешь? Не пойдешь же с ремнем и не скажешь: «Дядя Вася, хорош долбить, сейчас я тебе батарею в обратку запульну». Самое странное, никто его не видел. Он как будто, блядь, тень. Ты живешь 10 лет и только слышишь бух-бух-бух. А когда просишь выйти, тишина. Будто он, сука, испарился. Или, может, сам и есть эта батарея. А если ты ему в ответ стукнешь, все, пиздец. Война. Он начнет долбить так, что у тебя в чайнике вода закипает. Ты ему ничего не скажешь. Потому что он тот, кто стучит. Он начало. Он конец. Он батарейный босс этой вселенной.